Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Перед нами находится устройство Samsung Galaxy S23 FE. И сейчас я покажу вам, как поменять язык системы данного устройства. Итак, для этого мы открываем приложение «Настройки», после чего проходим в раздел «Общие настройки». Здесь мы выбираем «Язык» и нажимаем «Добавить язык». Далее выбираем нужный нам язык. Нажимаем «Установить по умолчанию». И таким образом мы меняем язык системы. Потом, если вы хотите поменять на какой-то другой язык из добавленных, просто нажимаете на тот язык, который вам нужен, нажимаете «Применить». И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.